хочу представить, ну, многие знают, хочу представить э, предполагаемого командира создавать подразделения, потому что приказа назначении еще нет, но бумаги собираются. И... Виталий Сиш уже активно занимается рутинной работой комплектования, решением других насущных текущих вопросов, связанных с первоначальным этапом создания этого подразделения. Васильевич, прошу любить и жаловать. Подписан приказ начальника министра внутренних дел о создании специального батальона трудной службы милиции. В приказе министра написано, что он называется Николаев, хотя численность предполагаемого разделения штатного расписания включена 300 человек. Ну, необходимо создание этого разделения типа такого характера вызвано теми событиями, которые разворачиваются в последнее время в стране. И прежде всего призыв обращен к патриотам, людям, которые переживают все то, что происходит вокруг, люди, которые выступают за спокойствие и благополучие нашего города. Вот. Те люди, которые имеют навыки, кроме желания, имеют навыки и способности обращения с оружием, выполнения Различного рода спецоперації имеють опит бойових действий. Всіх... Ним я сьогодні обращаюсь з просьбой приходить к нам і вступать наші ряды, оказати помощь такому городу і в цела. Ми сьогодні говоримо про появу цього наказу міністра внутренних справ. То мы повинні зрозуміти, що сьогодні прийшов етап системності і організації. Роботи по забезпеченню правопорядку і законності не тільки на Миколаївських вулицях, але й на території Миколаївської області. Причини тому зрозумілі і очевидна. Що стосується вимог, які сьогодні стоять перед спецпідрозділом, я думаю, більшість з вас зрозумілі, але хотів би наголосити на одному: це явище тимчасове, це не назавжди, це явище тимчасове. Якби говорилося про тимчасові про постійність, то напевно були б збільшені штати органів внутрішніх справ Миколаївської області, і це абсолютно інша процедура. Це явище тимчасово, і воно виконано в першу чергу тим, щоб посилити роботу, підтримати роботу і правоохоронних органів, і органів самоорганізації правопорядку на території Миколаївської області. Короткий начальник управління, який займається пенсіями всіх силових структур, в тому числі і органів МВД. Значит, насколько я понимаю, что э, первый вопрос, который возникает, что будет, если я пенсионер военный, я так понимаю, это может быть не только пенсионер МВД, это может быть пенсионер и Министерства обороны, и МЧС, и СБУ, то есть те, которые на сегодня у нас получают пенсию по выслуге лет. Э, что будет с моей пенсией сейчас, если я возобновлюсь на службу, и что будет с моей пенсией потом, когда я опять уголь? Значит, что будет с моей пенсией сейчас? Значит, моя пенсия сейчас на период службы выплата пенсии приостановится. То есть она выплачиваться не будет. Что будет с моей пенсией потом, когда я опять уволюсь? Значит, два варианта. Первый вариант. Если у меня, ну, скажем так, например, я когда увольнялся на пенсию, у меня была выслуга лет общая 20 лет, это было до октября 2011 года, и календарная выслуга, ну, например, 18 лет, да? 18 лет календарная выслуга и 20 лет общая. Пенсия у нас назначена за 20 лет выслуги 50% от денежного обеспечения. Я послужил, послужил, тымчасово, значит, какой-то определенный период, сколько это будет, мы не знаем, затянется ситуация. Значит, я увольняюсь. У меня, например, год добавляется. Значит, э, год календарный. Итого у меня было 18, стало 19 календарный. Выслуга общая у меня увеличится, будет 21, с учетом годного стажа. По нормам действующего закона, которые изменения вступили в силу с октября 2011 года, значит, я как бы права на пенсию не имею. Но... Э, Согласно законодательству, раз выплата пенсии на период службы э, не происходит, то мы просто возобновляем ту пенсию, которая была до поступления опять на службу. То есть мы не добавляем этот дополнительный год и не пересчитываем денежное обеспечение. Просто возобновляем ту выплату, которая была. Если же была ситуация, ну, например, такая. У меня 22 календаря своих родных. Я с ними ушел на пенсию, получаю 56% от денежного обеспечения. Я тот же год прослужил. Выплата пенсии на период службы, естественно, прекращается. Я год прослужил. У меня стало уже 23 календаря. И э, еще пока по закону, пока идет поэтапное повышение до 25 э, календарных лет, значит, я буду иметь право по нормам действующего закона. Значит, тогда мы пересчитаем, и человеку будет выгодно из зарплаты денежной, взять новую и новую выслугу, тогда мы пересчитаем, и уже в зависимости от этого пенсия, если увеличится, значит увеличится. Если не увеличится, оставим в старым размере.